трясущиеся, разрушители мимов на телеканале Discovery, хедлайнер фестиваля GEEK Джейми Хайнеман! Я хочу сказать, что я знаю говорить по-русски, но было, может быть, 35 лет назад, когда я говорил много этого языка. И так что так много я хочу говорить по-русски здесь, может быть, лучше, если нет. Так что у нас, как сказать, переводитель, translator, is that the word for it? Переводчик. Очень. Спасибо. Questions today. First of all, I can ask you, you've been doing it for 14 years. What changed since season 1 in the Mythbusters? Я думаю, что сегодня будет очень много вопросов, но мне хотелось бы задать первый. Вы занимались шоу «Разрушители легенд» 14 лет. Что изменилось с первого сезона? Well, in the beginning, we were just trying to make a living. You know, I had this special effects shop, and I had to pay the bills. Вначале мы просто пытались заработать на жизнь. У меня была мастерская спецэффектов, и мне нужно было платить по счетам. You know, doing work like that, your projects come and go. You take on a commercial or a movie, you work intensively for several months, and then it stops. And if you don't have something else waiting, ready to go, you've got a problem. Когда вы осуществляете такой вид деятельности, то у вас на самом деле то пусто, то густо. То у вас есть реклама или фильм, над которым вы работаете, то нет. То есть в течение нескольких месяцев идет интенсивная работа, а потом ее просто нет. И нужно чем-то заниматься в промежутке. And so when this possibility to do this television show about urban legends came along, I was like, sure, why not? I thought that this was the least likely thing to actually be successful, but as a matter of principle, I tried it. И когда подвернулась возможность начать делать шоу о городских легендах, я подумал, почему бы и нет? На самом деле я не расценил эту возможность как что-то, из чего может выйти какой-то толк, но вот получилось. And so, while I was then and still am now happiest by myself tinkering in the shop,
somehow in between all that time, I became known all over the world for doing all this crazy crap. Хотя я должен отметить, что и тогда, и сейчас мне гораздо комфортнее сидеть и копаться со всякими штуками в своей мастерской. Но вот где-то вот за эти 14 лет я умудрился стать известным, потому что я делаю всю вот эту вот ерунду. But also, I would add that in that period of time, to put that in perspective, we had only just really started to use the internet. There was no social media. You know, what was something that was a very simple sort of, you know, we did our work, we filmed it, we put it on television. Over time, it became this sort of media machine that had to produce all this content. As it were, the beast had to be fed. And so what was a pretty straightforward, very genuine experience in the beginning became, well, let's say, less spontaneous. И я еще должен сказать, отметить тот факт, что мы только начали пользоваться интернетом и социальными сетями. Когда мы начинали, процесс был достаточно прямым и непосредственным. Мы снимали на пленку, вы делали телевизионные передачи, и все было очень просто, и не было какой-то сложности, связанной с социальными медиа. А сейчас это огромный просто медиа-монстр, которого мы сами породили, и которого нужно постоянно кормить. И сейчас процесс стал гораздо менее спонтанным, потому что появились какие-то установки. Over this period of time, have you ever had any problems with censorship? For instance, I know Mythbusters is such a strong name. Have you ever busted myths like walking on water or the burning bush? Well, we always figured it... Oh, I'm sorry. У меня такой вопрос. За все то время, что вы занимаетесь шоу с таким названием «Разрушители легенд», были ли вы когда-то подвержены цензуре? We always seemed to figure out a way of getting purchase on whatever it was that we were supposed to do. However, you know, things like talking about religious things, supernatural and whatnot, that we didn't need to be censored on that. That simply is talking about things that you can't test. All you can actually do is prove that you couldn't find those things. It's called, we refer to that as not being able to prove a negative. Если мы будем говорить о каких-то религиозных или сверхъестественных явлениях, то здесь особо нечего опровергать, потому что это не научное явление, и все, что нам нужно было сделать, это показать, что мы не можем опровергнуть эти мифы просто потому, что мы этого не можем сделать. The primary thing that we weren't able to do is test products, which was unfortunate. It's understandable because Discovery is a you know, they sell advertising, and if you're talking, say you want to bust myths about the safety of water, or about bottled water, for example, in the United States, you know, generally the tap water is pretty safe to drink, and it's not necessary to drink bottled water, but we couldn't test anything to do with that kind of thing, and it's unfortunate because in this day and age, we're surrounded by all these products. Some of them are good, some of them aren't, and that would have been something that we could have sunk our teeth into. К сожалению, единственное то, что мы не смогли протестировать за все эти годы, это, скажем так, товары, торговые марки. Поскольку, ну вот, например, миф о том, насколько безопасно пить бутилированную воду. В США, на самом деле, это не такой большой вопрос, потому что вода из-под крана вполне безопасна, но бутилированная вода тоже интересно проверить, насколько она может быть вредна для здоровья. Но мы, к сожалению, не могли это сделать, потому что это процесс, связанный с торговыми марками. Is this your biggest regret, or is this something that you really wanted to do but couldn't? Some major myth that you wanted to bust? Является ли это тем, о чем вы жалеете больше всего, то есть своего рода мифом, который хотелось бы опровергнуть, но вы не смогли? Нет, я думаю, что мы разрушители почти все я хотел. Спасибо. In the beginning,
I mean, in school, in college, you majored in Russian linguistics, and then you became a mythbuster. It's quite the journey. So tell us about your college days, your salad years. В самом начале в школе, в колледже точнее, вы изучали русский язык, русское языкознание, а потом стали разрушителем легенд. То есть это, такой переход достаточно интересный. Могли бы вы рассказать немного о своих университетских днях? Well, I studied Russian just because it was a language requirement, and I figured knowing Russian would be a lot more useful than knowing, say, French. Я изучал русский язык просто потому, что этого требовала программа курса, и я подумал, что русский будет полезнее знать, чем, например, французский. But the more that I studied the language, well, thank you, спасибо. Так много я изучил языка, так много мне нравилось. И так что shit. And so I acquired a taste for studying Russian, and I would have been headed at being in charge of the academic library or government library, a Slavic collection or something like that. But at a certain point after I graduated, I decided to take a break and go to the Caribbean to learn how to sail. I'd grown up in Central America or Central United States, and I wanted to experience what it was like to sail on the ocean. И вот я изучал русский язык, и что меня ждало впереди. Я мог стать заведующим библиотекой академического толка или общественной библиотекой, или, может быть, стать руководителем исследований в области славянского языкознания. Но, тем не менее, после того, как я закончил университет, я решил взять перерыв и поехал на Карибы для того, чтобы научиться парусному спорту. Поскольку я вырос в Центральной Америке, то мне всегда хотелось понять, как же это будет ходить под парусом на океане. But a week after I got there, I had my own